Кратко о себе. Вообще родом я из маленького села, село Солонежье, находится в горной части Алтайского края. Там я жила, училась до 11 класса, жила с родителями, с братом, с сестрой. Далее, в, ну, закончив 11 класс, я поступила в университет, в Алтайский госуниверситет. Там я училась 5 лет. У меня два красных диплома, два высших образования. Сейчас они у меня благополучно лежат на полочке, пылятся, собственно. Я их не трогаю, они не, не трогают. Мы живем с ними так, Алёна. мирно. Вот, а также у меня опыт работы, начиная со второго курса. Я работала в разных организациях, работала, пробовала себя в разных сферах и а, посещала все возможные тренинги по саморазвитию, по предпринимательству. Значит, а, во время того, как я начала учиться, я уже поняла, что работать по специальности я не хочу, мне это неинтересно. Поэтому, собственно, я и, и, как бы искала себя, пробовала себя в разных сферах. Вот а, во время моей учебы на третьем курсе ко мне в друзьям неожиданно постучалась одна девушка я ее совершенно не знала, звали, даже зовут ее Алена Родионова. И, собственно, э, так как она была для нее незнакомый человек, я бросила их подписчики. Она мне там болталась некоторое я про нее забыла. Потом я не понимаю, почему какой-то воле судьбы я добавила к себе в друзья. Вот честно, не могу себе это объяснить до сих пор. Видимо, правда, какой-то, не знаю, рок судьбы у меня такой был. Вот, э, добавила ее в друзья и стала не более наблюдать за Новостей. Я смотрела какие-то фотографии, я смотрела э, поздравления, я смотрела какие-то призывы, работе. Я не понимала, о чем идет речь, когда я как бы, задалась вопросом, изучила страничку, поняла, что это Reflame, и так, знаете, для себя решила Reflame. Для меня я тут что-то пытаюсь пробовать, это Reflame, вы вообще ищите других. В общем, такая у меня была первая реакция, если честно. Дальше, ну, как вы знаете, наблюдать страничка я не перестала. Дальше, когда я закончила свое высшее образование, получила свой диплом, уехала на лето, я несколько сезонов уже работаю на туристическом объекте. И э, вернувшись оттуда, я, как любой выпускник, начала искать для себя какую-то работу. Я начала искать для себя работу, и ради интереса опять же зашла к этой самой загадочной Родионовой Алене. И, ну, что было таким, знаете, э, ну, что называется, выстрелом в голову, контрольным, э, я увидела справки о зарплате. Я увидела, что э, есть реальные деньги, вроде как не фотошоп, вроде как какие-то скрины, причем не только Алену, но и каких-то ее загадочных партнеров, как она их называла. И, знала, как она, как она не и это как бы, ну, сработало mm -hmm. на меня. Я ей написала, написала «Алена, расскажи мне, пожалуйста», и такой пришел ответ, почему Алена меня отфутболила. Она сказала, что сейчас она полетела в круиз, я сейчас некогда, потом со мной свяжется. Это время я даром не теряла, я изучила РФО, посмотрела какие-то истории успеха, и э, Алена приехала, меня зарегистрировала, собственно, с этого момента началась моя, э, ну, моя жизнь в РФО, сейчас это так э, полноценно могу назвать. На данный момент я директор закрытой квалификации, закрыла в прошлом каталоге, открыто звание золотого директора и, собственно, стремлюсь дальше, дальше, дальше. Нужно было еще сказать, что дал мне Reflame, вот я так подумала, говорить, конечно, можно много, но в большинстве своем понимаю, что Reflame дал мне свободу. На самом деле, это вот для меня сейчас не пустое слово, это свобода, мысли не могу так сказать, да, свобода финансовая, свобода распоряжения своим временем, свобода... Своими мыслями. А, много говорим о том, что мысли меняют нашу жизнь, о том, что нужно менять мысли, как-то не ломается. На самом деле это так. Когда вы как бы в это все глубоко погрузитесь, когда вы этим начнете, начнете жить, вы будете уже мечтать более широко. Собственно, ну это что кратко обо мне. Теперь поехали.